нам всю горную часть газифицируют. Мы должны благодарны быть, мы должны работать. В Ингушетии будет запущена масштабная программа полной модернизации системы газоснабжения региона. Об этом говорили на совещании у главы республики. Жильцам квартир предписано устранить недочеты в кратчайшие сроки. В противном случае за халатные отношения придется отвечать рублем. Утечка недопустима. Правильную эксплуатацию газового оборудования проверяет в многоквартирных домах специальная комиссия. Помимо того, что на входе стоят рамки металлоискателя, на каждом участке избирателям будут выдаваться маски, перчатки и одноразовые ручки. Канун выборов депутатов в городской совет Сунжи. Готовность избирательных участков проверил наш корреспондент. Завтрак – это самый важный прием пищи. От него зависит, как пройдет ваш день. Но прежде чем зайти в столовую, учитывая эпидобстановку, сначала нужно помыть и обработать руки. Вкусно ли кормят и следят ли за соблюдением мер безопасности в школах региона, проверила независимая комиссия. Расскажем о трехкратном чемпионе мира по пауэрлифтингу. Номерхан Ярыжев вернулся из Сочи с победой. Здравствуйте, это новости 24. В следующем году в Ингушетии будет запущена масштабная программа полной модернизации системы газоснабжения региона, реализация которой продлится до 2025 года и затронет все муниципальные образования субъекта. Об этом сообщили на совещании у главы Ингушетии и замгенерального директора по работе с органами власти и регионами «Газпром Межрегионгаз» Дениса Волкова. Также в ходе заседания был затронут вопрос безопасности использования голубого топлива. По словам Дениса Волкова, в октябре состоится утверждение плана работы на 2021 год в рамках программы развития газоснабжения и газификации Ингушетии на 2021-2025 годы. Предложения по нему сформулированы и направлены в ООО «Газпром Межрегионгаз». Работа ведется во взаимодействии с региональными представителями организаций и органами исполнительной власти республики. Схема действий проекта охватывает всю республику. В качестве основных инфраструктурных объектов отмечается газопровод, закольцовка между газораспределительными станциями ГРС Назрани и Кантышево протяженностью 9 километров. Строительство новых сетей позволит восполнить потребность в газе в расширяющихся населенных пунктах и ликвидировать проблему. Сейчас у нас в компании главный приоритет – это максимально быстрая подготовка и согласование с регионами программ газификации 21-25. В этом смысле огромное спасибо, что получилось оперативно отработать с коллегами эту программу. Мы сейчас в форсированном режиме подготовим, соответственно, проведем все согласования внутри «Газпрома» и подготовим эту программу для финального подписания Алексеем Борисовичем. И тогда мы незамедлительно приступим к формированию планов, графиков строительства на 2021 год. С тем, чтобы уже начать какие-то реальные мероприятия по реализации этой программы. Также хотел бы поблагодарить за конструктивную работу по всему комплексу проблем, которые существуют в Ингушетии в сфере газоснабжения. Хотел бы еще отметить, что руководством «Газпрома» в последнее время очень серьезное внимание уделяется вопросам безопасности. Мы пишем постоянно большое число писем руководителям страны различного уровня, и на региональном уровне, и на федеральном. На всех совещаниях, которые проводит наш куратор, зампредправления Маркелов Виталий Анатольевич с регионами Российской Федерации, всегда поднимается вопрос о безопасности эксплуатации внутридомового газового оборудования. Глава региона отметил в ходе совещания, что особенно важным для субъекта является и межпоселковый газопровод, затрагивающий обширную горную часть между сельскими поселениями Джайрах и Таргим общей протяженностью 52 километров. Предложение о его строительстве было вынесено региональным правительством на основании обращения администрации Джайрахского района в связи с необходимостью газоснабжения населенных пунктов, социально-бытовых объектов и объектов туристического кластера, детский оздоровительный лагерь Эрзи, альпинистский лагерь, гостиница и другие. Такую работу, вот сейчас предполагается там еще 52 километра, да, вот, строить, да, там 3-4 года, нам всю горную часть газифицируют. Мы должны благодарны быть, мы должны работать, идти навстречу. Фактически есть вещи, которые действительно нарушают. В действительности есть юридические лица, да, физические лица, которые могут платить, но дифференцированно надо подходить к этим вещам. Вот.
И второе, здесь еще немаловажно, вот Дмитрий Николаевич обратил мне внимание, то, что вот эти вот прокладка всех этих газовых труб, прохождение их под землей, не изолируя, ну, как нормативно, как вы должны их там, переезд или во двор, прям труба лежит в земле. И вот эту работу я просил Дмитрия Николаевича, давайте по селам, вот надо по улице, по домам идти, и заодно как раз и оплате. Потому что там где-нибудь труба там прогнулась, там, а там и тракторы, и КАМАЗ еще ходит. Там 30-40 сантиметров сверху земля и просто лежит. Мы должны это делать. Безопасность, еще раз говорю. Мы все сети приводим в порядок. Они были частные, они не знаю, чьих они были. Мы сейчас приводим этот порядок. У нас осталось, по-моему, 15%. Вот, надо вот эти все сети, значит, они были, чтобы не бесхозяйные. Потому что куда это газ уходит? Важно, да. Куда в газ уходит? Мы сейчас через суд вот, их признаем бесхозяйными и потом передаем или закрываем на баланс там, этих муниципалитетов. После чего уже там юридически оформляется. Но сроки поставьте мне. Вот, когда это будет не 15, а 5%, потом 1%. Вот все эти мне сроки и на стол, вот это поручение. И контроль. Землю под ними тоже оформляйте. Оформляйте. В обязательном порядке. Кроме того, стороны обсудили вопросы безопасности эксплуатации газового оборудования, проблемы которой также намереваются решить в ходе реализации программы, поэтапно проводя проверку уже существующей инфраструктуры. Люди гибнут. Шланг какой-то бросают. Слушайте, это источник повышенной опасности. То есть, если вы сквозь пальцы смотрите на это в последующем жизнь человека, семьи. Вот сейчас 3 человека погибло, да? Сигналы есть, точные сегменты есть, куда идти. Вот. И надо идти целенаправленно и в прессу. Это надо вот прям садиться в камеру и говорить: слушайте, это жизнь и смерть. Нельзя так делать. У меня это боль уже. У нас люди погибли, блоки делают, там и кислородные баллоны, как вы говорили, да, там все может быть везде. Никакой дистанции, никакой изоляции, никакой там, ну как это положено, нормативы. И, естественно, вентиляция. Самое страшное. Создавайте рабочую группу и, знаете, не просто заниматься, а результаты мне чтобы были. Мы должны бить тревогу и решать эту проблему в первую очередь. Помимо создания условий для обеспечения безопасности, в наши обязанности также входит правильное воспитание и образование наших детей. С 4 класса ввести в школах в программу урока ОБЖ темы безопасного обращения с источниками повышенной опасности, каким является любое газовое оборудование. Необходимо с детства воспитывать ответственное отношение к этому, заключил Махмуд Али Калиматов. Зелимхан Калоев, Хусейн Гагиев, Юсуп Ханиев, Новости 24. Установку и правильную эксплуатацию газового оборудования в многоквартирных домах Назрани сегодня проверяла специальная комиссия. В нее вошли сотрудники МЧС, газовой службы и представители администрации. Под пристальным вниманием газовые плиты, нагревательные колонки и отопительные котлы в помещениях. Далеко не все приборы оказались годными и представляют опасность для здоровья и жизни граждан. Микаил Тангиев расскажет об этом. Это первые кадры, снятые после взрыва в Икажево в минувший вторник. На небольшом заводе по производству пеплоблоков произошел мощный хлопок, повлекший смерть 3 рабочих. Причиной могла стать утечка газа, считают специалисты. Этот и другие случаи послужили еще одним поводом для проверки газового оборудования жителей многоквартирных домов. Самое частое нарушение – это установка вытяжных систем с помощью гофрированных соединений. Почти у каждого окна, а порой и в самих окнах многоквартирных домов, можно увидеть трубы, торчащие на улицу. Все они выведены с нарушениями, начиная от горизонтального расположения и заканчивая материалом. Согласно ГОСТу, такие трубы должны быть из нержавеющей стали. В случае нарушения фиксируем, что вот именно в данной квартире это есть. Самому хозяину объясняем, что может отравление угарным, что скопление газа может быть, это рискованно, что они рискуют жизнью своей, здоровью. Газовая служба также фиксирует. В дальнейшем уже передается контролеру, который также будет смотреть, устранили или нет.
Проверка соединений на предмет утечки газа и наличия тяги в дымоходах. Голубое топливо может потихоньку скапливаться в помещении, и вовремя распознать опасность не всегда получается. В ванной помещении при проверке наблюдается, что где-то ставят котлы, газовые горелки. Если угар будет, там при 1% угарного газа наступает летальный исход. Допустим, если в ванных помещениях стоят котлы, мы выписываем акт отключения и отдаем абоненту. Абонент расписывает и уведомляем его, что нельзя ставить в ванное помещение котлы. Сегодняшняя проверка – это профилактическая мера безопасности граждан. В то же время жильцы многоквартирного дома должны своевременно заключить договор с газовиками по обслуживанию внутридомового газового оборудования. Специалисты газовой компании приходят, проверяют оборудование. То есть это газовый плюсу котел. Если же он вышел из строя, или же у него есть какая-то поломка, то он тут же указывает, в чем поломка, в чем суть, и не дает ему договор о поставке газа. То есть он ему отказывает до тех пор, пока он не устранит все замечания. Такие проверки будут проводиться и дальше, в том числе в частном секторе, где нарушений также немало. По итогам проверки были выявлены ряд нарушений, и жильцам квартир предписано устранить недочеты в кратчайшие сроки. В противном случае за халатное отношение придется отвечать рублем. Постоянные проверки и ужесточение норм – это вынужденные меры вследствие участившихся несчастных случаев. Поэтому МЧС и газовые службы просят людей ответственно подойти к эксплуатации газового оборудования. Ведь это залог безопасности не только хозяев, но и их соседей. Михаил Тангиев, Гилань Агасиев, Новости 24. Завтра в 8 часов утра начнутся выборы в городской совет Сунжи. 3 дня голосования, 9 избирательных участков, 20 мандатов и 50 кандидатов. О готовности в репортаже Муслима Ганиева. По паспорту мы находим фамилию, проверяем адрес, проверяем его паспортные данные, расписывается он, и я расписываю, и отдаю ему бюллетень. Процедура голосования в депутаты Горсовета Сунжи максимально проста. Найти себя в списках, получить бюллетень, поставить галочку за одну из фракций и опустить в урну. Хоть процесс и не трудоемкий, а вот итоги важны. Горожане выбирают 20 депутатов, которые в дальнейшем будут заботиться о городе. На 905-м участке голосованию готовы. Ожидаемая явка 60%. Наш избирательный участок номер 905 находится на территории Сунжинского ПЖКХ. Как вы видите, кабинет у нас оборудован, оснащен всем необходимым. У нас есть списки избирателей, также у нас есть бюллетени. Как вы видите, есть ящики для голосования, есть место для голосования. До начала выборов депутатов второго созыва Сунжи остается менее 12 часов. А значит, подготовка к этому значимому для жизни горожан событию выходит на финишную прямую. Голосование пройдет в 3 дня – 11, 12 и 13 сентября. За ходом подготовки следит глава города Хаваш Багаудин Сапралиев. Каждое утро начинается с доклада о готовности к выборам и постановкой задач. Здесь участок векити выборст. Металлоискатель хайни желатыжи, улзве администрации хаватиалатыжи, металлоискатель. Там хабяка председатель бюллетени такой был. Вы там вы выборст полностью кистовые выборы демаркации. Полностью по всем 9 участкам Азиана, прилегающей территории, проверить на предмет санитарного состояния. Уже с утра я объехал, есть там косметические цены есть. Уже я дальше начальник пузырька уже хатаники участки ценники. Все 9 избирательных участков откроют свои двери в 8 утра и будут работать до 8 часов вечера. И так 3 дня. Такой формат предусмотрен как мера предосторожности от ковида. Он хорошо себя показал во время голосования за поправки в Конституцию России. Выборы – это, конечно, хорошо, но меры предосторожности никто не отменял. Помимо того, что на входе стоят рамки металлоискателя, на каждом участке избирателям будут выдаваться маски, перчатки и одноразовые ручки. А при входе еще и измерять температуру тела.
35,5. С такой температурой, скорее всего, на выборы пустят. А вот если она поднимется выше 37, нет. Вопрос соблюдения эпидемических норм в период выборов один из основных. Помимо наличия средств защиты, также на пунктах голосования будет контролироваться и соблюдение социальной дистанции. Предупреждающие вывески и ограничительная лента будут присутствовать на всех избирательных участках. Так что опасности заразиться практически нет. مجو آخر كندا قاشتاس بيتس أنا أشياء صار حبيش بالبوخ конечно итоге ведь масса квачешь бы. А тем, кто по состоянию здоровья сам прийти не смог, помогут проголосовать на дому. В этот пакет мы ложим одноразовую ручку, бюллетень обязательно, конечно, маску, перчатки. И с 2 членами комиссии отправляем человеку, который не может к нам прийти на участок, он больной там или какой-то. Вот с таким пакетом мы отправляем этого человека, избирателя к ним. Он голосует? Он голосует, ложит сюда свой бюллетень обратно и приносит. Всего за право стать народными избранниками Сунджи в голосовании участвуют 50 кандидатов из 4 фракций. 23 кандидата выдвинуты от «Единой России». Они являются абсолютным лидером. 15 от «Справедливой России», 7 от Коммунистической партии России и 5 от Либерально-демократической. Муслим Ганиев, Майербек Миржоев. Новости 24. Оперативный штаб в Республике Ингушетия в период подготовки и проведения 13 сентября 2020 года Единого дня голосования обращается к гражданам с просьбой проявлять бдительность и соблюдать меры безопасности при посещении мест массового пребывания граждан, не трогать при этом незнакомые предметы, оставленные без присмотра. В случае обнаружения подозрительных транспортных средств, лиц и предметов сообщать по телефонам служб экстренного реагирования, которые вы сейчас видите на своих экранах. Анонимность при этом гарантируется. По улице Базоркина в Назране меняют старые опоры и электропровода на новые. Это программа снижения потерь в действии. Работы по реконструкции линии электропередач инвестирует компания «Россети». О положительных изменениях в быту назрановских потребителей расскажет Залимхан Калоев. Конечно, перебой. Включить холодильник, микроволновку и другие электроприборы для Мадинат Мальсаговой всегда проблемно. Ветхая линия не дотягивает положенные 220 вольт и приводит к частым перепадам напряжения и коротким замыканиям. Стабилизатор женщине не по карману. Заменги мискин наш болеет. Свет ясно, что Бог дети, линии хода, что халугюх озвучали, то успокаивает. Камел, хожу дур. Свет цехлче, квартирчик дахам дастха. Нам все темно, вынуждены на улице не выйдешь, в квартире бяди, свечишь, например, запах жлац. Мне трудно сердцем из свечи даже запах. Для того, чтобы решить эту проблему и обеспечить бесперебойную подачу электроэнергии, в домах жителей трудится около 20 энергетиков филиала Россети Северный Кавказ «Ингуш-Энерго». С электричеством шутки плохи, а старые провода опасны для жизни. Замена электросетей на улице Базоркина не проводилась с 70-х годов. Преобразований жители очень ждали. Летом после последствий непогоды некоторые старые опоры упали, и жители целый день сидели без света. باغي تشد سايقش تشد محق سايقش عليك مخبي شخان دق زين شخان ناخا هزدال عندلي باغي خوت جلات كينا قهيقش ب. Старые опоры и изношенные электропровода меняют оперативно, должны управиться за 2 дня. Эта линия питает несколько многоквартирных домов. Работа ведется в рамках ремонтной программы филиала Россети Северный Кавказ «Ингуш-Энерго». Она предусматривает замену опор и замену вот этих вот старых ветхих линий на самонесущий изолированный провод СИП установленного образца, именно вот нового поколения, который отвечает всем стандартам. Этим самым мы собираемся полностью свести на ноль ту проблему, которую я озвучил чуть выше, то есть это и подача электроэнергии, и те частые отключения, которые происходят из-за каких-либо непогод.
Программа стартовала с начала года и продлится в регионе вплоть до октября. За 8 месяцев специалисты уже отремонтировали 60 километров линий электропередач различного класса напряжения и более 90 трансформаторных подстанций. 196 аварийных опор сменили новые. Кроме того, оперативно-выездные бригады заменили более 20 километров оголенного провода на самонесущие, изолированные. Его применение позволяет значительно уменьшить риск возникновения технологических нарушений. Зелимхан Калуев, Магомед Белакиев, Новости 24. Чтобы безопасно для здоровья и при этом вкусно, независимая комиссия проводит мониторинг организации горячего питания в школах. Заодно проверяют, используют ли учащиеся средства индивидуальной защиты в общеобразовательных учреждениях. Напомню, правительство республики подписало соглашение с Минпросвещения России, в рамках которого республика получит субсидию на организацию бесплатного питания младшеклашек. Чем кормят, нравится ли меню детям, узнаем у Хавы Гагиевой. С раннего утра свою проверку независимая комиссия начинает с 5-й школы Назрани, войти в которую по новым правилам без измерения температуры и обработки рук санитайзерами нельзя. Важно также не забывать о главном аксессуаре – медицинской маске. И вот, когда все меры защиты соблюдены, можно направляться в самое любимое место для детей – столовую, особенно когда теперь питание бесплатное. Завтрак – это самый важный прием пищи, от него зависит, как пройдет ваш день. Но прежде чем зайти в столовую, учитывая эпидобстановку, сначала нужно помыть и обработать руки, и уже после этого вход свободен. Кухня проверена, меню составлено согласно всем нормам. Условия для того, чтобы обеспечить детей горячим питанием, соблюдены. Время завтрака уже закончилось, поэтому в столовой так пусто. Даже можно детей спросить. Мы обязательно это сделаем, обязательно. И у родителей, и у детей. Как поставлен вопрос здорового питания в этой школе, и насколько им это все нравится или не нравится, какие положительные или отрицательные моменты в организации горячего питания. Чтобы накормить детей вкусным, а самое главное полезным завтраком и обедом, повара не жалеют своих сил. В прямом смысле этого слова, ведь горячее питание должны получить здесь порядка 700 детей. Нелегкое испытание, но, как признаются сами дети, своей едой довольны. Я кушаю в день 2 раза. После этих 2 разов мне больше не хочется кушать. Все бывает очень вкусно и сытно. Мне больше всего нравится завтрак, потому что мы на завтраке едим, пьем кофе, едим яйца, едим хлеб. По новому закону горячее питание должно быть здоровым, то есть оно должно полностью покрывать потребности ребенка в энергии и обеспечивать его физическое и интеллектуальное развитие. Однако, если приготовлено не будет вкусным, исход может быть примерно таким. А вот для учащихся гимназии номер 1 горячее питание уже давно норма, которая теперь подкреплена еще и законом, что позволит семьям сэкономить на обедах не менее 12 тысяч рублей. К слову, проверить организацию питания в школах могут и родители учеников. Для этого действует программа родительского контроля, ведь только они могут знать, на какой продукт у ребенка аллергия или непереносимость. Зафиксирован один только родитель, чей ребенок попал в зону риска, то есть у него степень, я не помню точно какая степень сахарного диабета, и этот вопрос тоже мы отдельно, вы можете поинтересоваться даже у нашего заведующего столовой, у него отдельное свое питание, которое учитывает эти особенности. Сформировать правильное понимание к здоровому питанию и средствам индивидуальной защиты – вот главная цель сегодняшнего мониторинга. Для школьников гостями тоже был организован мини-опрос, который они прошли успешно. Для чего обрабатываем? Ну, чтобы руки были чистые. Чтобы руки были чистые. А температуру мерят вам? Да. А чем мерят температуру? Градусник. Градусника? И вот подмышки кладут? Нет. А какой градусник? Электрический. Так, куда вам его представляют? На лоб представляют, да? На организацию питания в 45 школах регион получил субсидию в объеме более 51 миллиона рублей из федерального бюджета, а также средства из республиканского бюджета на софинансирование в размере свыше 2,5 миллиона рублей. С сегодняшнего дня мы начали мониторить все школы общеобразовательной организации нашей республики на предмет подачи горячего питания. И я думаю, что это очень важный аспект. Почему? Потому что как подается горячее питание в школах, на каком уровне, как соблюдаются санитарно-эпидемиологические нормы, что входит в меню. Потому что мы всегда находимся на связи с родительской общественностью,
на мой телефон приходит сообщение, где, может быть, где-то родители недопонимают или считают, что в той или иной школе значит, не тот подход и так далее. Но скажу честно, эта работа уже начата, мы ведем эту работу и будем ее интенсивно проводить, будет мониторить все школы общеобразовательные на этот предмет. Такого рода проверки комиссия в лице единороссов и представителей Минобразования будут устраивать регулярно, чтобы учебный процесс был не только познавательным, но и безопасным. Хава Гагиева, Асхаб Белакиев, Новости 24. Сегодня по всей стране празднуется День ветеранов бокса. Праздник был задуман 23 года назад, и из года в год 10 сентября по традиции по всей России чествуют спортсменов, тренеров, судей, а также вспоминают ушедших мастеров этого вида спорта. Ингушетия не отстает от остальных. Наш край всегда славился школой бокса, подарив этому виду спорта таких мастеров, как Ахмед Катиев, Руслан Чепанов, Рахим Чехкиев. Поздравляем наших ветеранов. И вновь победа. Амирхан Ерыжев, спортсмен клуба «Кушт», завоевал золото на чемпионате мира по пауэрлифтингу. Мультитурнир «Золотой тигр» проходил в Сочи. Это самый крупный фестиваль силовых видов спорта. С убедительным спокойствием, своей силой в 92,5 килограммов он сокрушает соперников, так сказать, по долгу службы. О выигрышном сочетании ингушского богатыря расскажет наш корреспондент. Спортом Амирхан Ерыжев занимается сколько себя помнит. Походы в тренажерный зал ему были необходимы для поддержания хорошей физической формы. О профессиональной спортивной карьере при этом он не думал. Когда пошли первые результаты, его заметили, назначили тренером по пауэрлифтингу. Позже Амирхан получил предложение выступить на окружных соревнованиях. Так и начался его путь к победному пьедесталу. Теперь он трехкратный чемпион мира по пауэрлифтингу. Конечно, приятно было бы быть первым. Вообще-то было приятно, когда изначально я начинал, то есть в этом спорте выигрывал, а потом уже как бы съелось, уже как-то привык и особого такого не ощущаю. К своим громким победам Амирхан относится спокойно. За свою карьеру он стал четырехкратным чемпионом России, трехкратным чемпионом Европы, а в 2017, 2019 и 2020 годах чемпионом мира в двух весовых категориях. Количество кубков спортсмена можно позавидовать. К слову, их могло бы быть больше. Травма жертвы так сдаться акчицы, что я он Как признается спортсмен, если бы не все перечисленные причины, то он уже был бы четырехкратным чемпионом мира. Всего на «Золотом тигре» в Сочи выступило более 300 человек в 20 весовых категориях в 3 дисциплинах – присед, жим, лежа и становая тяга. По 3 подхода на каждую. В таблице за места с нашим чемпионом боролись около 20 человек. Ерыжев, несмотря на травму руки, смог поднять лежа штангу весом более 180 килограмм. Приседание сделал на плечах весом 260 килограмм и приподнял штангу весом 270 килограмм. Не зря его друзья и сотоварищи по тренировкам прозвали Амирхана танком. Примерно двухкратный, трехкратный чемпион. Ему результат ходичи. Я считаю, что для нашей республики это большой плюс. Республика Халыч, дадезич нага. Амирхан – это как бы маяк для подрастающего поколения. Дети, когда видят такие достижения своих братьев, они стремятся к этому. Они, я думаю, уходят с улиц, не занимаются плохими вот этими вещами, алкоголь, табак и так далее. Именно хотят быть в зале и быть похожими на своих, так сказать, кумиров. Очень много сил в данный вид спорта. И вот эта череда побед, которая у нас прошла, она очень радует. У нас также одержала победу в выездной игре наша команда по регби, которая новая, вот, создана только и победила в этой игре. Это первая победа, тоже очень радует. На первенстве он показал не самый лучший результат, так как личный рекорд намного выше. Он способен в жиме лежа осилить штангу весом 210 килограмм. И все это благодаря усердным тренировкам. Работая железом, есть большая вероятность повредить мышцы. Чтобы этого не случилось, ему приходится ходить в зал ежедневно. Так, за сутки при правильном питании мышцы восстанавливаются. Занимаюсь я 3 раза в неделю. Работаю по процентам.
начиная с 50, 50, 60, 70, до 80% дохожу. Потом сбавляю. Ну, по-разному. Каждая тренировка по-разному проходит. Амирхан Нерыжев принес своему клубу Кушт еще один трофей – «Золотой тигр». И в благодарность за огромный вклад в развитие спорта и популяризацию пауэрлифтинга ему было вручено денежное вознаграждение в размере 100 тысяч рублей. Амирхан не собирается останавливаться, планирует улучшать свой личный рекорд. Михаил Тангиев, Адам Гулоев, Ахмед Гандаров. Новости 24. Общереспубликанский экологический праздник День реки Сунжи отметят в Ингушетии 16 сентября. Мероприятие организует Министерство природных ресурсов и экологии Ингушетии в рамках всероссийской акции «Вода России», федерального проекта сохранения уникальных водных объектов и нацпроекта «Экология». Для всех неравнодушных жителей республики будет организован экологический субботник по очистке и благоустройству водоохранной зоны и берегов реки Сунжи. Планируется, что в событии примут участие глава Республики Ингушетия Махмуд Али Калиматов, премьер-министр Владимир Сластенин, волонтеры и представители Оргкомитета «Вода России». На субботнике также будут присутствовать экоактивисты, общественные деятели и жители региона, заинтересованные в пропаганде бережного отношения к природе республики и улучшения качества экологии. Экомарафон начнется в 9 часов утра. Участников обеспечат необходимым инвентарем и средствами индивидуальной защиты. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.